сцене Саша Стук. Саша Стук на этой сцене. Юху! Привет-привет. В общем, я уже год в Грузии, пару дней как год даже. И у меня сформировался некий словарный запас, с помощью которого я написал стихотворение. Хотите послушать? На грузинском. Гаумарджоба Сакартвела Нахундис. Дидимадлоба Сакартвела Араприс. Но это глубже, чем вы думаете. Это общение Грузии с россиянами. Да, я год в Грузии, и я заметил, что на улице очень много собак. Очень много. И все равно приезжие берут себе собак из приюта. Приходят в приют, сразу выбирают из выбора и домой ее, домой, взрослую особь. Странно, не находите? Это как зайти в Тиндер и сразу жениться вот на первый. Хоп, матч, домой. Я пошел немножко другим путем, я купил много корма и каждый день выхожу и беру новую собачку. Мы отлично проводим время, что кайф, мы гуляем, я кидаю палочку, кормлю. Без всяких сексуальных подтекстов. У меня будет много странных вещей сказано, это никакого секса с собаками. Чисто кормление и... Вот. Но при таких действиях надо соблюдать некие правила. Правила очень важны. Например, первое правило, когда вы погуляли с собакой, вы должны взять таксу и уехать домой. Ну, такси. Потому что собака может выследить вас до дома и потом, провести вас до дома и смотреть, так знаете, щенячьими глазами, типа, может, на чашечку кофе, будет каждый день караулить вас. У меня-то, когда начались отношения с собакой, мне пришлось переехать. Вот. И видели собак, которые гавкают на такси? Это они кричат: Саша! Саша! Ты тут? Мы знаем! У меня из-за этого есть проблемы с девушками. Я когда хожу на первое свидание, потом мне часто не отвечают. Я думал, это проблема во мне. Но потом я однажды проследил за девушкой после свидания. И оказалось, все нормально, ее просто загрызли мои бывшие. Все кайф. Бесит, когда я гуляю так с собакой. И вот я вот покормил ее, я покидал палочку, все. И подходит какая-то подруга. И давай ее гладь, а та курва сразу, хоп, животиком кверху. Я смотрю на нее, чё? А она говорит: а где ошейник? А где ошейник? Будет ошейник, будешь запрещать. Да, да. Обидно, когда я гуляю с новой собакой. Не обидно, а неудобно. Я гуляю с новой собакой и вижу старую свою. Она и что-то... Просто обидно. Ой, неудобно. Но обидно, когда я гуляю и вижу свою старую собаку уже в ошейнике. С каким-то придурком вообще. Просто обидно. Никакого прикола. Да, спасибо. В плане кормления собаки я би. Мне плевать вообще. Мальчик, девочка, кушай. Я когда встречаюсь с собакой-неформалкой, сразу видно. Я в Телеграме заказываю собачий кайф. Это, короче, обычный ошейник, просто его потуже затягиваю, когда палочку. Однажды был на собачьей свадьбе. Невестой. Столько внимания, жесть. Я после этого решил стендапом заняться. Понюхаемся потом еще с вами.
были точно еще приколы про собаку. И с детьми так не получится. Знаете, что я так делаю? Сначала, что я так делаю? Потому что... Я так делаю, потому что там собаки уже под крышей. Их каждый день кормят, и все равно приходят и забирают из прикольного места, где у него много друзей. Забирают к себе домой, уходят, на целый день закрывают. А тысячи собак в Грузии просто под дождем мокнут. А я так каждый день новенькой собачке хоп, хоп. Это просто я хороший парень. Кайф, да? Кайф. Многим собакам помогаю, не одной. И та, которая уже пристроена. У меня есть правило с собаками 3 свиданий. Как с девушками. С девушками понятно, она может оказаться ебанашкой где-то на 2,5 свидании. Но их не хватает. Ебанашки, они очень нетерпеливые. А с собаками я жду, пока она за 3 прогулки ни разу не посыт при мне. Ни одна еще не выиграла, но одна была очень близко. Мы уже на 3-м прогулке гуляем. Все, уже к вечеру идет, я думаю, вот она. И проходим мимо торгового центра, он говорит, можно я носик подсушу? Я говорю, пожалуй, я понял, она хочет в туалет, я не дурак. Она бежит, охранник говорит, стоять! Собака, ты чё? Она все расстраивается, уже вижу, не может. Я вот хочу, говорю, эта собака со мной. Можете? Он говорит, да, без проблем, отходит. А собака начинает от радости ссаться, короче. Ну и опять так таксу и домой. Вот. А с детьми так ни хера не получится проверить. Нельзя прийти погулять с каким-то ребенком, покормить его. Жалко. Если вы захотите прикольную собаку, я дал объявление недавно, я хочу необычную собаку. У моей собаки должны быть крылья. Я написал, потеряна собака с крыльями, сиськами. Ну просто прикольно хочу. Без всякого секса. Просто кайфовая собака. Люди говорят, под лежачий камень вода не течет. А под какой течет, я спрашиваю? Под висячий? Какие вообще бывают? Под камень в почках тоже ничего не течет. Ну, какие еще бывают? Лежачий и летящий в голову придуркам, которые тебе говорят, а эти придурки потом добавляют, ну, чувак, вода камень точит. Так, может, вода расточит камень и потечет, блядь, уже? Тупая вода. Я, честно сказать, ненавижу воду с 8 класса. Верите или нет? У меня был экзамен по химии, 20 билетов. В одном из билетов было про воду, я читаю, у воды есть память. Думаю, вот она и попалась. Беру 0,5 водички, чтобы много воды потом не было. И надиктовал ровно 10 билетов в воду. 10 билетов учу сам. Ну, я не дурак. 2 раза продиктовал. Я не поверю просто, что она такая умная. Ну все, я продиктовал. Прихожу на экзамен, вытягиваю билет, который выучила вонючая вода. Ну все, мы садимся с этой бутылочкой, я ее ставлю. И говорю, вода, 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 помоги. И эта сука на весь класс, прикиньте, не мешай, ты видишь, я пишу. Я думаю, что она тупила, потому что я рэп дома слушал. Пришел домой, включил еще рэпа на 2 часа, кола, блядь. А мы с ней договаривались, я ей кунилингус, она мне помогает. Но нет, она говорит, я пишу. Да я же не помню, она не дура. Я думаю, пишу, писать, писать. Выпиваю всю воду. Говорю, можно выйти, выхожу с листочком и начинаю писать на листочек. Ну, может, проявить, ну как еще, как мне выудить с нее информацию? Она молчит. Ничего. Начинаю подпаливать, знаете, как в шпионских фильмах. Ничего. Ну и все, я вернулся с обоссанным подпаленным листком на экзамен. Просто вот такая история, да. Вода тупая или я? Я просто на 65% состою из воды. И вы. Это прикол, потому что из моих 90 килограмм, 55 килограмм у меня чисто тупой воды. Я считаю, что
это самая тупая часть любого человека. Честно скажу. Это вода притупила только что. А вы знаете, что раньше все было водой? Все на земле было водой. Даже, блядь, гор не было. Все так водой. Потом вода начала взрослеть. Где-то в переходном возрасте такая: все, бля, я не хочу быть водой. Я хочу быть человеком. Другая вода посмотрела на нее, такая: я тоже не хочу быть, я хочу быть землей, что топтал меня. Все, теперь мы топчем. Одна вода топчет другую воду. И ненавидит ее. Мы с вами все ненавидим воду, вы это знали? Я, вы. Вот что хорошего вы делаете с водой в своей жизни? Вот что хорошего? Моете, вот запачкали там в чем-то. Фу, и воду. Котя, где вы топите? Ядерный реактор. Охлаждаете чем? Все говно происходит, и это получается мы отрицаем сами себя. Вода отрицает воду. А что если наступит какое-то принятие? И все, в момент так хуяки вода. Прикол? А что если вода это Бог? А? Который был до нас и будет после, и круговорот воды, и это все вообще. Вау! Ну что ж, продолжим. Я из Приднестровья. Кто знает, что такое Приднестровье? Кай. Ну, для тех, кто не знает, Приднестровье — это пока почти страна. Я говорю пока почти, потому что это очень важное добавление. Пока. Потому что неизвестно, сколько это еще может просуществовать. Оно существует 30 лет, эта страна. Я не уверен, что она еще стоит. А почти, потому что мы ни хрена не признаны. Непризнанная страна. И от этого все элементы государственности, такие как флаг, граница, деньги, паспорта, все становится нахрен не настоящим. Абсолютно. Вот у нас, например, Приднестровье основано вокруг реки Днестр. И даже Днестр у нас, как будто Днепр, блядь, заказали на Алиэкспресс. Пришла такая невъебенно огромная река. Они такие: а что делать? Мы же вот такие. Ну не знаю, так сделали зигзагом, потом еще будем хвалиться этим. Они так постелили зигзагом эту Днестр. И нам в школе, я помню, вот это самый главный прикол. В школе как-то внушили гордость за то, что у нас самая извилистая река, блядь, даже не в мире, а в Европе. И даже не самая извилистая, а второе место. Да, и мы все-таки в Европе зато. В Европе. И прикольно, что страны, которым, знаете, в основном нечем хвастаться, хвастаются всякой хуетой. Вот мы извилистой рекой. А белорусы, слышали, часто говорят: а зато мы в самом центре Европы. И что теперь? Все остальные нормальные страны вокруг видят, как долбоеб позорится. Вам дольше всех ехать до океана. В чем? Или когда-то кто-то играл странами в керлинг, и Беларусь попала в самый центр, и все забыли про эту победу. Белорусы ходят: а мы вообще-то в самом центре. А где медали? Мы в самом центре. А армяне? Тоже угарно говорят. Помимо того, что они говорят: у нас первое христианство на государственном уровне закрепили, они еще говорят: а мы были первыми людьми. Ну, если верить, знаете, в Ноя, в Арарат. Первые люди, говорят. Ну, я думаю, и чё? Это получается, у них было настолько больше времени, чем у других стран. Ну, вы понимаете, вот на Арарат один человек. И по одной корове у всех все.
И пошли. Вот. Кому-то надо прохуярить пешком просто 1000 километров. Основаться, изменить разрез глаз, цвет кожи, блядь, коров расплодить. И вот. А армяне все время на месте. У них уже все, и коровы все, и у них все было. Они уже, по идее, должны хуярить на Марс и там уже быть первыми людьми. Но на Марс пока отправляется только Илон Маск. Мне кажется, когда Илон Маск прилетит, и скажет: а, это, кстати, наш. А потом русские придут и скажут: наш? Кто сказал наш? И у нас все не настоящее в Приднестровье. Вот река, например, или паспорта. У нас есть приднестровский паспорт. Это вообще прикол. Реально, вот ты открываешь его, и там вот так черно-белая фотография просто вклеена, вот так пабах, посередине, черно-белая, обычно. Вот. Потом от руки написано твое имя, фамилия, дата, год рождения. И вообще все это похоже, знаете, будто ты зашел в магазин приколов, там стоял диплом секс-террориста, потом милого лапочки и приднестровский паспорт. Есть еще у нас деньги. Приднестровский рубль. О, это самая смешная часть моего выступления. К чему привязан приднестровский рубль? Спросите вы. К честному слову, я честно не знаю. Я могу вам в одной сценке показать всю приднестровскую экономику. Хотите? Серьезная актерская игра? Здравствуйте, а сколько это стоит? 10 рублей. Ой, мне не хватает чуть-чуть. Сколько тебе не хватает? 10 рублей. Напечатайте 10 рублей. Вот, держи. Спасибо, держите. Спасибо, на. Это надо жить, это надо чувствовать. Мы в Приднестровье, короче, донашиваем моды за Россией. У нас все с запозданием, там, знаете, спиннер у нас через год он приходит. Вы вообще понимали, насколько запозданием? Я самый популярный стендап-комик Приднестровья. Поаплодируйте, кто меня знает. Да если знаете, не аплодируйте только. Для как, блядь, давайте. Забыл. Так, Приднестровье, ну все, я потерял Приднестровье. Работаем дальше. А у меня там не написано, я думаю, я все знаю про Приднестровье. А, нет, я вспомнил. Нет, не надо это. Меня унижает. Опять забыл это. Короче. Блин, реально забыл, только что помнил. Еще буквально пару минут. Нет, там было прикольно. Бля, это самая смешная часть моего выступления. Это обидно. Это надо... А, я вспомнил. Смотрите, прикол. Я до 12 лет думал, что я живу в России. Но я был просто туповат, я маленький. Еще 65%, а в детстве 75%, вы знаете, в детях 75% воды. Я там их тупой геть, блядь. И я рос, и у нас было российское телевидение, российские флаги повсюду висят. И я вот думал, что... И вы скажете: нет, это не ты тупой, это пропаганда российская. Но нет, я также думал, что русские придумали карате, потому что русские! Русские! Но если вас и это не убедило, что я в детстве был туповат. Я долго смотрел на сварку, ожидая, пока что-то приготовится. Ну, типа сварится. Поэтому у меня гастрит и проблемы со зрением. Вот. И в общем, нам показывали эту российскую рекламу. А проблема в том,
что нас окружает Молдова, блядь, и Украина. Ой, я не хотел матюкаться. И товары, соответственно, завозят оттуда. И все, что нам показывают, я ни хера не верю рекламе, потому что у нас никогда ни хера не было. У нас, например, реклама показывает Bionicle. Я говорю, мама, я так хочу Bionicle. Она говорит, сынуля, держи деньги, беги. Я бегу куда-то. Мне дают бинокль, блядь. Ты дурак. Ну, у тебя маленький, не могу правильно говорить, я не знаю. Я прихожу с биноклем, плачу, вот так в бинокль смотрю опять рекламу. И там скелетоны, блядь, ебучие. Я до сих пор не понимаю, что это. Я говорю, мама, я хочу скелетоны. Она мне дает денежки, говорит, сынуля, иди, купи скелетоны. Я иду, прихожу домой со свиными костями. И вот так в бинокль, блядь, на эти свиные кости плачу. И слышу, реклама идет. Скелетоны, потом Бионик, а потом Россия, щедрая душа, блядь. Можно пару вопросов вам задать? Кто-то ел семечки? Обычные жареные семечки. Реально? Кайф. Смотрите. Опа, это плевок в душу. Посмотри в глаза перед тем, как выйти. Так вот, я та самая кислая, вонючая семечка, послевкусие которой уже некому перебить, комиков нет. Все, вы придете домой, еще ляжете спать. Саша, стук? Как понять, что парень хорошо делает кунилингус на первом свидании? Опа! Проснулась! Опа! Ну ладно, тогда буду тебе рассказывать. Купить семечки на первом свидании и посмотреть, если он чистит руками, то вряд ли. Но если он подкидывает семечки, как рептилия, и потом сплевывает чуть подсолнечного масла, возможно, да? Девочки вообще! Лев, есть это специально для вас шутка. Нет, это не для вас. Я жестко ебусь. Поэтому вместо смазки использую крем от загара. Чтобы не угорели. Хотя угореть я люблю. Вот такой неоднозначный Саша. Иногда не обращайте внимания. Кто-то из вас жует питьевой йогурт? Вот. Я однажды собирался путешествовать со своей девушкой на автобусе. У нас там долго было какая-то дорога. И мы купили йогуртов, как обычно, булочек. И что-то я сижу. Она так, оп. Не жует. Я не поверил. Жду второй раз, опять жует. Я говорю, что делаешь? Он говорит, что? Я говорю, ты что жуешь? Там же в названии подсказка, типа, питьевой. Он говорит, не знаю. Блин, не было никакой девушки. Это, типа, я не знал, как просто ругать себя, знаете, все это время. Историю какую-то придумать. Я просто когда-то заметил, как оплевал, так все засмеялся. Это просто правда. Так. Недавно в Тиндере был матч. Вы не верите так в меня? Недавно в Тиндере был матч. Так уже без хлопков, да? Ну понятно, у этого парня точно в Тиндере был матч. Недавно в Тиндере был матч, я захожу, радостный пиздец. Она говорит, привет, ты. Я говорю, привет. Она говорит, ты чисто энергетически ощущаешься как сперма.
Что? Вот я тоже говорю, что? Я и вижу, она печатает. Сразу легче стало, думаю, сейчас ха-ха-ха. Но нет, она говорит, видно, в глазах много любви, жизни, но трогать все равно не хочется. Так, у меня минутка есть? И вот я снова на сцене. И знаете, в последнее время все чаще переживаю. Переживаю по разному поводу. До этого жил в квартире и переживал помешать там соседям, знаете, запахом всяким или шумом. Поэтому я всегда хотел жить в доме. И сейчас, когда живу в доме, вот так на первом этаже, очень страшно, что кто-то подойдет просто к окну, будет стоять и смотреть. Стоять и смотреть, ничего не делать. Ну потому что если он будет атаковать, то понятно. Бей, либо беги. А он просто стоит, смотрит и ничего не делает. А из этого следует следующий мой страх, что я иду так в парке ночью, а вот там из-за 5 деревьев впереди уходит Ку-Клукс-Клан. И стоит, ничего не делает. Я даже не темнокожий. Ну что, это страшно. Я поворачиваюсь. И там еще пару человек. Я начинаю крутиться, думаю, да, я же даже рэп не люблю. И все больше и больше, я не понимаю, что происходит, смотрю на руки, а руки начинают темнеть, я так... И вот я снова на сцене. И знаете, в последнее время все чаще переживаю. Переживаю по разному поводу. Вот, например, раньше жил в квартире и переживал помешать соседям там запахом всяким или шумом. Поэтому хотел бы жить в доме. Но сейчас живу в доме, и вот так на первом этаже очень страшно, кто-то подойдет к окну, просто будет стоять, смотреть и ничего не делать. Ну, потому что если он будет атаковать, то понятно, бей, либо беги. Он просто стоит, смотрит и ничего не делает. А из этого следует следующий мой страх, что я иду так ночью в парке, а там впереди из-за 5 деревьев выходит украинская армия. Я же даже в России никогда не был. Поворачиваюсь, и их там еще пару... Я кручусь, их все... Я против войны, не понимаю, что происходит. Смотрю свои руки, руки в крови. Я вот так... И, казалось бы, иди к психологу. Ну и там я буду целый час что-то говорить, он будет смотреть, ничего не делать. Я встану, пожму ему руку, заплачу деньги, повернусь, а там еще 5 психологов. Я начну всем жать руки, платить деньги. Подумаю, черт, что происходит? Я же вроде не богатый, смотрю на них руки, они волосатые, так а-а-а. Да все нормально, я нормальный. Не бойтесь. Блин, кайф, блин, вообще супер кайф. Вы спасибо большое, что пришли. И подписывайтесь на всех, приходите еще. И у меня все, спасибо, пока. Ваша студия, давайте поаплодируем ему. Последний комик на сегодня.